Руководителю переговорной группы РФ на потенциальной встрече с украинской делегацией в Стамбуле Владимиру Мединскому пришлось сбегать с брифинга после того, как он услышал от одного из зарубежных журналистов неудобную правду о российском диктаторе Владимире Путине. Побег от прессы во время заявления главы делегации страны-агрессора для прессы один из иностранных корреспондентов на русском языке произнес фразу о том, что кремлевский диктатор испугался принять предложение президента Украины Владимира Зеленского о личной встрече в Стамбуле. «Ваш президент боится приехать», — сказал журналист, обращаясь к Мединскому. В ответ Мединский, видимо, взяв пример со своего диктатора, просто проигнорировал эту реплику и поспешил ретироваться с места брифинга. До этого в ходе брифинга глава делегации РФ утверждал, что возглавляемая им переговорная группа якобы обладает всеми необходимыми полномочиями для контактов с украинской делегацией и настроена на возобновление переговоров и возможные компромиссы. При этом государство-агрессор рассматривает запланированные в Турции переговоры как продолжение переговорного процесса, протекавшего весной 2022 года. Новая методичка из Кремля, между тем, «Медуза» сообщает, что прокремлевские пропагандисты получили методичку о том, как освещать переговоры в Стамбуле. В Кремле велели объяснять присутствие в делегации Мединского тем, что он руководил российской группой переговорщиков в 2022 году, поэтому продолжение его работы выглядит логичным. Также пропагандистам приказали утверждать в своих материалах, что на формирование состава делегации не повлияли ни слова президента Украины, ни слова президента США.